Охотники, меткие стрелки и друзья зверей в World of Warcraft. К вашему вниманию видеогайд, в котором мы с Трики будем разбирать классы и их специализации на 20 уровне до выхода World of Warcraft Shadowlands. Для тех, кто не знает, что нас ждет в этом дополнении, подсказка и ссылка в описании. Приветствую вновь! Много лет я играю в World of Warcraft на ее стартовой версии, и сегодня я поделюсь своим опытом игры за охотника. План рассказа, принцип игры, критерии оценивания, приглашенный гость. Охотники являются ДД-классом, использующим особый ресурс – концентрацию для применения способностей. В бою полагаются не только на собственную стрельбу, но и на помощь своих питомцев. Стрельба. Охотники стрельбы пользуются оружием дальнего боя и ведут сражения преимущественно издалека. Обладают пассивной способностью «Одинокий волк», дающей 10% к урону, пока вы не вызвали активного питомца. Вы сможете призвать на помощь зверя, а также приручать их, но в таком случае баф спадет на время присутствия животного. В начале боя находитесь на расстоянии от врага и примените контузящий выстрел, чтобы замедлить противника на 50%. Затем используем прицельный выстрел, чтобы нанести единоразово большой урон. У этой способности два заряда, которые можно использовать подряд, или приберечь один на случай, если нужно относительно быстро добить цель издалека. После используем чародейский выстрел, если цель одна, или залп, если их несколько, пока не кончится концентрация. Как только запас концентрации иссяк, используем быструю стрельбу, чтобы нанести много урона и восполнить концентрацию за каждое попадание. Чтобы восполнить ресурс, также применяйте верный выстрел. Он не имеет перезарядки и позволяет перемещаться во время его прочтения. Используйте эту способность во время действия контузящего выстрела, чтобы обновить этот эффект на враге. Все охотники имеют способности замораживающая ловушка и отрыв. Ловушка парализовывает врага, если тот на нее наступит. Заморозка длится 1 минуту, спадая при получении урона. Отрыв же помогает охотнику быстро разорвать дистанцию, отпрыгивая назад на значительное расстояние. Ловушкой можно заморозить нежелательную угрозу из группы врагов, чтобы разобраться с ней позже, остановить нападающего врага, чтобы занять позицию получше, или вовсе использовать ее в качестве прерывания чтения заклинания. Выживание. В этой специализации охотники дерутся бок о бок со своим питомцем в ближнем бою, используя двуручное оружие. Пассивных способностей не имеют. Начинать бой следует с укуса змеи в одиночного противника или огнебомбы в группу оппонентов. Укус змеи вешает эффект яда на 11 секунд, а огнебомба – эффект огня на 6. Стоит использовать соответствующие способности по истечению их эффектов снова, по ходу боя. Эти способности имеют дальность в 40 метров, что позволяет применить их до сокращения дистанции гарпуном, обездвиживая на 3 секунды. В ближнем бою используем подрезать крылья, чтобы замедлить врага на 50% на 15 секунд. И затем наносите урон по врагу с помощью удара ящера, используя его по возможности. Пользуйтесь командой «Взять», когда кончается концентрация, чтобы восполнить 15 единиц ресурса. Также, если вашего вскормленника ранили, используйте лечение питомца прямо во время боя, чтобы постепенно восстановить значительную часть его здоровья, продолжайте использовать эту способность. Повелитель зверей. Охотники в этой специализации больше всех полагаются на своих питомцев, помогая им в бою издалека. Обладают пассивным умением «Дикий зов», что позволяет критическим ударом при автоматической стрельбе восстановить ваш разрывающий выстрел с шансом в 20%. Начать бой следует с команды «Взять», чтобы ваш питомец быстро оказался в ближнем бою с врагом, и применяем эту способность по возможности на протяжении боя. Далее используем разрывающий выстрел, чтобы применить на врага эффект кровотечения, что в течение 8 секунд даст бонус к скорости атаки питомцем в 30%, плюс восполнит охотнику 20 единиц концентрации. У этой способности 2 заряда, а эффект скорости атаки суммируется до 3 раз. Так что вы можете либо использовать оба заряда сразу, либо повторить выстрел по окончанию первого эффекта для поддержания долгого бешенства. Преимущественно используем выстрел Кобры, чтобы уменьшать время восстановления команды «Взять» за каждое попадание на 1 секунду и наносить урон, если целей немного. В противном случае стоит периодически использовать залп, чтобы вносить урон всей группе врагов. Если вам необходимо держать цель на определенной дистанции, в любой момент можно начать применять контузящий выстрел и обновлять его действие, как только способность будет готова вновь. Охотники-повелители зверей имеют активируемую способность «Звериный гнев», которая увеличивает наносимый вами и вашим питомцам урон на 25% в течение 15 секунд. Используйте ее тогда, когда необходимо нанести максимальное количество урона в краткие сроки. Способности замораживающая ловушка, отрыв и лечение питомца в этой специализации применяются по тому же принципу, что и всегда. Критерии оценивания. Мощность. Этот критерий подразумевает общую силу данного класса, его урон, выживаемость и способности без учета чар, талантов и профессий.
Охотники являются одним из классов, которые имеют лишь одну роль в группе – ДД, но каждая из их специализаций уникальна в исполнении. Охотники могут сражаться в одиночку, вместе с питомцем и на разных дистанциях, при всем при этом нанося хороший урон. Питомцы также обладают различными способностями в зависимости от семейства и специализации. Они могут дать охотнику некоторые дополнительные способности, что делает этот класс вариативным в своих рамках. Тем не менее, охотники плохо переносят получение урона, так как не имеют способностей собственного извлечения. В ПВЕ обычно именно зверь охотника принимает на себя весь урон, который нивелируется лечением питомцем и воскрешением питомца. Но если охотник начинает получать урон, придется полагаться на дистанцию, укрытие или в крайнем случае на зелье или лекаря группы. Охотники обладают возможностью перепрыгивать препятствия с помощью отрыва вне и во время сражения, а охотники выживания еще и обладают способностью гарпун, чтобы моментально перемещаться к врагу издалека, что добавляет им мобильности на поле боя. Оценки мощности специализации охотника следующие. Комфорт игры, сложность или чрезмерная простота игры, нюансы применения способностей и другое. Охотники, имея разнообразные стили игры, также обладают несколько разными уровнями комфорта управления. Используя концентрацию, которая восстанавливается во время боя, довольно быстро охотники выживания и повелители зверей иногда требуют пауз между применениями способностей для восстановления концентрации, в то время как охотники стрельбы могут восстанавливать концентрацию верным выстрелом. Повелители зверей и стрелки заботятся о правильной позиции подаль от врага, а охотники выживания должны быть близко к врагу, поэтому за охотника всегда можно найти наиболее подходящий вариант геймплея для вас. Все охотники могут давать команды своему питомцу, использовать его умения, что может дополнить спектр используемых в ротации способностей. При этом ключевые способности питомцев можно переключать в режим автоматического применения, если вам не требуется полностью контролировать действия своего зверя. Оценки комфорта у вас на экранах. Развитие. Данный критерий оценивает сложность, вариативность и особенности прокачки вашего персонажа от левелинга до снаряжения. Во время прокачки уровня охотники лишь изредка могут испытывать проблемы. Имея поддержку питомца с первого уровня, у охотников всегда есть танкующий и наносящий урон союзник, но основной дискомфорт может возникнуть в случае, если вы сами получили достаточно урона, который без помощи расходников быстро не восстановить. Когда дело доходит до снаряжения, у охотников есть определенный спектр возможностей. Боевые предметы зеленого качества, экипировка заданий, подземелий, полей боя и режимы синхронизации могут помочь вам снарядить персонажа. Также, в отличие от классов латников, охотники могут получить полезную экипировку с большего количества рарников в открытом мире, что увеличивает возможности разнообразных билдов. Оценка по развитию всех специализаций охотника 4 балла из 5. Особенности. Говоря об охотниках, главной особенностью можно назвать их питомцев. Звери, которых приручат охотники, не только помогают в бою, но могут давать определенные бафы своему хозяину. Кроме этого, обладают уникальными способностями и даже специализациями, которые зависят от семейства этого питомца. Специализации питомцев ДД — это свирепость и хитрость, питомцев танков — упорство. Питомцы свирепости дают своему хозяину и себе бонус 10% к самоисцелению. Питомцы хитрости бонус 8% к скорости передвижения, а питомцы упорства увеличивают запас здоровья хозяину и себе на 5%. Помимо бонуса к здоровью, питомцы упорства имеют активируемую способность «Выживает сильнейший», уменьшающую урон, получаемый хозяином и его питомцем на 20% на 6 секунд. Некоторые семейства разделяют идентичную способность между собой, но имеют разные специализации. Долгоноги, волки, пауки, кроколиски, крабы, хищные птицы, собаки и василиски обладают способностью, замедляющей скорость передвижения противника на 50% на 6 секунд. Кошки, крылатые змеи, дракондоры, змеи, лисицы и обезьяны могут увеличить свою вероятность уклонения на 30% на 20 секунд. Падальщики, скорпиды, опустошители, осы, ящерицы, гидры, ящеры и гиены умеют наносить врагу смертельную рану, которая уменьшает весь получаемый объем исцеления на 10 секунд. Летучие мыши, олени, журавли и мотыльки могут снять с противника один эффект исступления и один магический эффект своей способностью. Чешуйшкурые, черепахи и вепри умеют ощетиниваться, чтобы получать на 50% меньше урона в течение 12 секунд. Особым вариантом защитной способности обладают и медведи, которые получают на 60% меньше урона на 12 секунд при достижении уровня здоровья в 40%. Данный эффект срабатывает не чаще одного раза в 2 минуты. Особой бонусной способностью обладают кошки, которые способны уходить в незаметность, передвигаясь на 50% медленнее, но получают бонус в 20% урона к первой атаке из невидимости. Из особенностей самого охотника стоит отметить способность «Орлиный глаз», позволяющую вам переместить точку своего зрения в любое место в прямой видимости вашего персонажа. Эта способность может помочь вам разведать обстановку, следить за определенным местом из безопасности или даже понаблюдать за красивыми местами с хорошего ракурса. Мнение сообщества. Как и всегда, последним критерием для оценки класса является именно ваше мнение, которое я призываю написать в комментариях к данному обзору. Сегодня нашим гостем стал Эдлерел. Тебе слово. Всем привет, я Эд. Играю за охотника уже давно и с уверенностью могу сказать, что это один из сильнейших ДД на 20 уровне. Мобильный, с хорошим контролем, позволяющий держать противника на расстоянии.
Перейдем к разбору специализаций. Начнем с повелителя зверей. На поле боя эффективны два таланта. Инстинкт убийцы, позволяющий добить противника, и питомец, призывающий дополнительного зверя из стойла. Талант ужасный зверь, по моему мнению, не так силен, как вышеперечисленные. Следующая специализация стрельба имеет пассивную способность одинокий волк, увеличивающий урон на 10%, если у вас под контролем нет питомца. С этой способностью урон значительно увеличивается, но совсем отказываться от питомца не советую, так как в некоторых ситуациях он может пригодиться. Смотрите, против кого вы вышли. Если во вражеской команде много разбойников, имеет смысл заранее призвать питомца, например в тоннеле ущелья Песни Войны, при захвате флага, чтобы он мог вывести вражеских рог из инвиза. Из талантов ММХант берет туку змеи, которая вешает доты, наносящие периодический урон. Этот талант не имеет КД, что позволяет повесить яд на несколько целей сразу. Второй талант стая воронов позволяет нанести большой урон, но имеет КД в 1 минуту. Способность откатывается, если враг умирает под ее действием. Берется она для бурстового урона, если у противника мало хилов. И последняя специализация выживания, мой любимый спек, способен быстро приблизиться к цели с помощью гарпуна и отрыва, и также легко выйти из боя теми же способностями. Наилучшим талантом является альфа-хищник, который увеличивает ваш потенциал в дальнем бою и ускоряет восполнение концентрации. Следующее, о чем бы я хотел рассказать, это выбор профессии. Тут все очевидно. Алхимия со своим бесконечным алхимическим настроем на ловкость и инженерное дело, которое дает много дополнительных опций ханту. Гранаты, плащ-парашют для связки с отрывом и инженерные очки. Для полноты картины представлю некоторые макросы. Пару слов о смене оружия во время боя. Играя за сурва, пользуюсь одноручными кинжалами с чаркой сила стихий и двуручным древковым оружием с чаркой на 10 агилы. Дело в том, что сила стихий может прокать сразу от 2 пушек. Их прок довольно частый и на расстоянии нанесет больше урона, чем двуручное оружие. При сближении с противником надеваю двуручное оружие. Если же вы чистый триал и не можете зачарить силу стихий, то можете взять на вооружение обычную винтовку с БГ. В дальнем бою с пушек вы будете наносить дополнительный урон с автоатак. Кратко расскажу о выборе питомца. В БФА их разделили по 3 специализациям, смена которой невозможна. Каждый спек дает определенный баф, выбор которого зависит от ваших предпочтений. Немаловажную роль играет способность определенных видов зверей, такие как порез у хила у стервятников или паутинка замедления у пауков. Это статы для БМ-ханта, для ММа и для сурва. Расскажу об одной хитрости. Так как охотник имеет большой радиус обнаружения скрытых, при помощи одного макроса вы сможете самостоятельно вывести противника из незаметности. Для этого для атакующих способностей в макросе допишите команду /petattack. В момент ошеломления или дезориентации вы увидите едва заметную фигуру скрытого противника. Выделите эту цель и нажмите на дополнительную атаку. Ваш питомец примется атаковать ее. Под конец хотелось бы выразить благодарность Poindexter за приглашение и за его вклад на Trial Bracket. Благодарю за просмотр, всем удачи, встретимся в игре. Было довольно интересно рассматривать и анализировать в процессе создания данного гайда, в чем непосредственное спасибо выражаю Эдерлу и Трики. Благодарю и тебя за помощь в реализации этой идеи. В следующий раз мы опишем класс разбойника и расскажем все необходимое про этот класс на 20 уровне. Традиционное превознесение уходит спонсорам на бусте. Waterlie, Umago, Sandro и SoftAndroid.